Всем привет! Это что у меня в кошельке? Сейчас мы и узнаем. Сначала что у меня здесь идет? Сначала лампа идет, вот лампа. Потом что у меня там еще есть? Сейчас посмотрим. Что, смотрите, вот такой чукопамрик. Сейчас, ну, вот чукопамрик, лампа, что у меня. Сейчас еще посмотрю, что у меня там есть. Вот нашел еще вот карты. Ну, чтоб, если захотел поиграть, взял, достал карты и играешь себе. Туз, дама. У нас пока 3 предмета. Вот, все это. Так, сейчас я посмотрю, то там очень все грязно, не знаю, что там. Сейчас посмотрю и вернусь к вам. Какое что нашел? Ну, копилка, чтобы если захотел мороженку купить. Взял, достал копилку, вытащил денежки и купил себе мороженку. Сейчас вернусь. Поискал, и здесь еще джойстик есть. Захотел в стендов поиграть. Оп! И джойстик есть. И легенды вот эти тяпаешь. Так, что у меня здесь еще? У меня здесь еще есть вот такой плакатик, чтобы похвастаться перед друзьями. Очень красивый. Покажу вам сейчас. Ну, нормальный же плакатик. Вот. Раз, два, три, четыре, пять, 6. 6 вещей. Я не знаю, как это туда влезло. Ладно, сейчас поищу что-нибудь интересное и вернусь к вам. Ребят, ну это на всякий случай. Это вместе вот этой, как пшикалки, перцы, короче. Здесь еще, ну, качья-то, в принципе, вообще обычная. У всех, по-моему, в кошельке это лежит. Не знаю, конечно, зачем в кошельке. Ну, ладно. Сейчас поищу что-нибудь и все. Еще поискал. Блейд зачем-то мне. И, ну, я нашел. Ну, по-моему, это нужно. Потому что если ты упал, например, в лужу, и у тебя заморались кроссовки, что ты будешь делать? Сменка. Это сменка. Это все в моем кошельке. Всем спасибо за просмотр. Я не знаю, конечно, зачем мне здесь туфли какие-то или что у меня там. Это все. Пока.